А ну-ка посмотрим, что пьют дубайские строители. Моторное масло. Ничего себе. Это для того, чтобы у тебя смазались твои рабочие структуры. И организация шла наилучшим образом. Натурально. Натуральный? Да. На основе кофеина. Ну прикольно. Это здоровый образ жизни. Но мы занимаемся ремонтом и строительством в Дубае. Нужен ремонт, обращайся. Видишь, чтобы сделать нашему клиенту хороший ремонт, мы даже моторное масло пьем.